Идеально. Кажется, я нашла тебя. Вот и вышла долгожданная новинка – белый камин Aston Senator, который идеально впишется в любой современный интерьер. Если вы заметили, еще одна новинка в кадре – это белый дымоход, который изысканно гармонирует с камином. Самое приятное, что это не просто красивое, а также практичное и надежное решение для вашего дома или дачи. Давайте перейдем к техническим преимуществам и характеристикам камина и дымохода. Дымоходы из нержавеющей стали серии Кералюкс с теплоизоляцией сэндвич-элементов из качественного огнеупорного керамического волокна представляют собой надежное и прочное решение для отопительных систем различного типа. Керамическая изоляция дымохода способна выдерживать температуру свыше 1000 градусов. Это существенно увеличивает надежность и срок службы дымохода, защищая от воздействия высоких температур. Дымоход окрашен белой термостойкой эмалью и очень интересно смотрится в любом современном интерьере. Корпус печи камина выполнен из стали 09 G2S с двойными стенками и окрашен специальной белой порошковой краской. На задней части корпуса располагаются конвекционные отверстия, которые обеспечивают равномерное распределение тепла и предотвращают нагрев поверхности. Мощность печи камина составляет 14 кВт. Размеры печи камина 1000 мм ширина, 1160 мм высота, 560 мм глубина. Вес 190 кг. Также в нижней части вы можете видеть пространство для хранения дров. Печь-камин Aston Senator имеет верхнее подключение дымохода диаметром 150 мм. Корпус и кожух топки изготовлены из стали. Дверь печи камина Aston Senator стальная с большим обзорным стеклом. Диагональ двери 102 см. Диагональ видимой части стекла 75 см. Стекло сделано из керамического сплава, выдерживает рабочие температуры до 650 градусов. Вверху дверцы мы видим регулировку, отвечающую за систему «Чистое стекло», а снизу дверцы мы можем увидеть регулировку подачи воздуха. Поигравшись с ней, мы можем увеличить или уменьшить интенсивность горения. Открыв дверцу, мы видим большую и вместительную топочную камеру, футерованную вермикулитом толщиной 30 мм. Вермикулит обеспечивает равномерное распределение высоких температур внутри топки в процессе горения. Верхняя часть топки выполнена в виде вермикулитового пламя-гасителя, практически полностью перекрывающего просвет. Над большим пламя-гасителем расположена еще одна вермикулитовая плита, второй малый пламя-гаситель. Эта система обеспечивает почти полный оборот и максимальное сгорание дымовых газов в объеме топочной камеры и предотвращает выход энергии в дымовой канал. На задней стенке печи камина мы видим металлическую пластину с отверстиями. Именно отсюда поступает воздух, подаваемый с задней части. Он регулируется вот этой ручкой. Еще хотим обратить ваше внимание на то, что этот камин есть не только в белой и черной версии. Уже сейчас мы начали производить камины в облицовках из натурального камня. Купив эту печь-камин, вы точно не пожалеете. Она будет радовать вас своей красотой и согревать в холодное время года.